Черная кошка ночи мне улицу перебежала, сверкнув озверевшим глазом огромной луны, упала, вытянув мягкую лапу, зевнув с полусонной линии, в кровь исцарапала небо и предалась наслаждению. Устала. Устали люди, устали машины, устали улицы и кварталы, усталость всех уже иссушила. Кому усталости не досталось, гонят по взмыленному проспекту. Уставший, отставший автомобиль поздно осаживает инспектор. Кто-то хребты мостам перебил. Останови. Останови меня трудом, заботой, памятью и верой. Пусть жизнь будет мне судом, а одинокость высшей меры. Бездомность дней меня несет, и нет надежды на спасение. Останови же мой полет, полет, граничащий с падением. 20 лет вот это мне было, так я писала. Разное. То спад, то взлет, то головокружение, то листопад, то гололед. Неучащенное сердцебиение, когда везет. Хоть дождь хлещи, хоть ветер бей, не здравит сажу ночи, разлет мостов, разлет бровей, буксиром путь прострочен. Успех ораторства в одном, в немногословии. Благодарите день трудом, а ночь любовью. Если в доме хлопнет дверь, прости, героя. Без обретений нет потерь, как в снах покоя. И вот с этого начался там, уже пошли стихи, вот, которые создали вот эту книгу «Город». Значит, мучить не буду, потому что эти стихи, в общем-то, я столько раз переиздавала, очень много. Потом у меня... У меня зелененький. Маленький, да, я снимаю. Нет, он как раз... 2003 года.